дорогие преданные и гости нашего праздника, мы начинаем наше шествие колесниц. Это очень древний праздник Радха-ятра. И сейчас мы привезем колесницу на площадь, где у нас начнется, так сказать, арати, и мы начнем уже, так сказать, наш праздник более официально. Пожалуйста, большая просьба, не тащите колесницу очень быстро, потому что не выдержит. Вот, пожалуйста, очень тихонечко везите. И смотрите, пожалуйста, за человеком, где ключевая лейтенанта пробу стоит, он рулит колесницей, он будет сигналить, когда нам надо останавливаться. Вы, пожалуйста, внимательно смотрите, если нужно, сразу останавливайтесь. Если есть матажи из группы Киртона, то надо организовать Киртон впереди. А прогулка... подальше от этого. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare. Hare Krishna,
Танцуй, танцуй, танцуй. Вот здесь танцуй, смотри. Body
Харе Кришна. We've gathered here to celebrate the pleasure of the Supreme Personality of Godhead in his form of Lord Jagannath. Мы собрались на сегодняшний праздник, чтобы достать удовлетворение Верховной Личности Бога в Его личной форме Господа Джаганнатхи. For those of you who don't know, Jagannath means Lord of the Universe. Для тех, кто не знает, Джаганнат значит Господин Вселенной. Most people will come to the park today for their own pleasure. Большая часть людей приходит, чтобы наслаждаться в этот парк. The devotees of Lord Krishna have come for the pleasure of Krishna. Однако преданные Господа Кришны пришли, чтобы доставить удовлетворение Господу Кришне. Krishna is the reservoir of all pleasure. Therefore, there should not be any difficulty understanding that it is pleasurable to go for a ride in a park near a lake on a sunny day. Кришна — это источник высшего наслаждения, поэтому нет никаких сомнений, что самое лучшее можно сделать — это прийти для его удовлетворения в этот парк, в этот солнечный день, на берег этого удивительного водоема. We like to do these things because we are part of Krishna, and Krishna, as the Supreme Personality of Godhead, is the origin of all our tendencies. Нам доставляет удовольствие это делать, потому что все мы являемся частичками Кришны, и Кришна является источником всего в этом мире. We like to come to a park, we like to be in the sunny outdoors, and we like to have nice parades. И нам всем нравится выйти в парк в этот солнечный день, присоединиться к удивительному параду или к фестивалю. All these tendencies we have because we are part of Krishna. Krishna has these tendencies unlimitedly. И всем нам нравится это делать, потому что все мы являемся частичками Кришны. И Кришне доставляет удовлетворение делать это бесконечным образом. We have gathered here to celebrate the pleasure of the Supreme Lord as he rides with his brother Balaram and sister Subhadra. Итак, мы собрались здесь, чтобы доставить удовлетворение Верховному Господу, когда он едет на этой колеснице с своим братом Баларамом и сестрой Субхадрой. We've gathered here for their pleasure, yet because we're part of them, automatically we will feel pleasure. И хотя мы собрались для их удовлетворения, так как мы являемся их частицами, мы также будем чувствовать огромное удовлетворение. The essence of Bhakti Yoga is that by pleasing Krishna, automatically we are pleased because we are Krishna's parts. Суть бхакти-йоги заключается в том, что когда удовлетворяется Господь Кришна удовлетворен, тогда мы также чувствуем огромное наслаждение. The illusory energy of this world makes it seem like for you to be happy, you must think of satisfying yourself. Иллюзорная энергия действует на нас так, что нам кажется, чтобы быть счастливым, мы должны себя удовлетворить сначала. That means satisfying yourself as if you existed separately, cut off from the complete whole. Таким образом, нам кажется, что мы живем отдельно от абсолютного целого, как будто мы отделены, и поэтому нам кажется, что если мы удовлетворяем только себя, мы будем счастливы. With this bewildered idea in our mind, we suffer many births and deaths in this material world. С такими идеями, которые вводят нас в заблуждение, мы страдаем из рождения в рождение в этом мире. In Krishna consciousness, we experience the flavors of satisfying Krishna. Однако в сознании Кришны мы испытываем удивительное настроение в удовлетворении Кришны. Glorification of Krishna is full of unlimited flavors, and the devotees relish these flavors in their service to the Supreme Lord. В служении Господу Кришны преданные наслаждаются удивительными вкусами, так как само по себе служение обладает удивительным разнообразием. The more that the devotees glorify Krishna, the more the devotees realize that Krishna's glories have no limits. Чем больше преданные прославляют Господа Кришну, тем больше они осознают, что этой славы Господа Кришну нет границы. We are very happy to gather here today and celebrate the glories of Lord Jagannath as he rides in his procession.
Итак, мы собрались здесь, чтобы прославить Господа Джаганнатху, когда Он сидит и двигается на этой удивительной колеснице. We are very happy that the Vaishnavas, devotees of Krishna in St. Petersburg, have gathered here. Мы очень счастливы, что вайшнавы, преданные из Санкт-Петербурга, собрались здесь сегодня. We're very happy that we have our special guest, His Holiness Niranjan Maharaj, here with us. Мы очень счастливы, что к нам присоединился наш особый гость, Свила Ниранджана с вами. We are very happy that we have the consulate of the Indian consulate, Mr. Sharma. He's also here with us as our honorable guest. Мы также очень счастливы, к нам присоединился мистер Шарма, генеральный консул Индии в Санкт-Петербурге. And of course we are happy to see all the devotees of Lord Krishna. И, конечно же, мы очень счастливы видеть всех преданных Господа Кришны. For those persons who just happen to be at the park at this time, and you are watching all this, one day you will understand your extraordinary good fortune. И для тех людей, которые сегодня так или иначе присоединились к нам и оказались в этом парке, вы узнаете, насколько вам повезло. Everything will start to become clear. И тогда постепенно все станет очень ясно. Thank you very much. It would like maybe Mr. Sharma say a few words for us. Мы хотели бы услышать несколько слов от мистера Шармы, генерального консула Индии. Уважаемые гости, уважаемый Девамрита Свами и уважаемый Ниранджана Свами. Поздравляю все участники и все зрители об этом прекрасном сегодня и надеюсь, что ваше общество развивается каждый год. И спасибо вам большое. Сейчас мы начнем двигаться постепенно. Мы попросим Ниранджана с вами начать киртан. Мы будем двигаться медленно, чтобы наша колесница...
третьего. Переезжать надо. А чего? Там хорошо, да? Они до скольки будут? Это интересно.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jagannath, Jagannath, Jaya Baladev, Jaya Subhadra. Гости Петербуржцы и все нас уважаемые